Чепиловский район, Харьковская область, ТОВ минтерн М. Агроном Звонник Александр Иванович. Мы находимся на поле кукурузы сорту Арабаз, где заложены опыты с стимуляторами росту и с микроудобрениями. Поле площадью 71 гектар. Из них 20 гектаров чистый контроль, где проведено обработок гербицидом Милагра и Диален. Другий контрольний участок 20 гектар. Це той самий набір гербіцидів плюс 0,5 літра вимпела. І третій гербіциди стандартні вимпіла 0,5 літра і кілограм на валон фоліара. Значить, що ми хотіли тут побачити? Ми хотіли побачити, яка буде різниця. На контролі і з додавленням вимпелу і з додавнням вимпел плюс на фоліар. Обробіток був проведений 27 мая. У фазу розвитку культури було 5, 5 листків культурі було. Буквально через 7-8 днів була видна різниця. Як по забарвленню, так і по розвитку рослин. Перед посівом насіння цього сорту було оброблене як проти шкідників по 2 кг на тонну конфідора Максі і також додались по 05 літра вимпела. Посєву і буквально до 12 іюня у нас не було опадів. Ну, завдяки тому, що ми приміняли як стимулятор росту, так і позакореневе підживлення, рослини зберегли як і колір, зелені стоять, не потребують і, ніяких більш підкорм. Зараз <«Музика> ми знаходимося на контролі, де не примінявся ні стимулятор росту, ні мікроудобрення. Кукуруза трохи відстає, що по розвитку, що по росту. Ось вот це вот контроль. она что по развитию отстает более низко. По частоте она не уступает, но по развитию уступает. И да. обрабатываются э, с Против протравкой. Идет добавление вымпела протравку семян по 0,5 литра на тонну. Это дает для старта растения хороший эффект. Растение нормально кустится, хорошо развивается корневая система и уходит нормально в зимовку. Это касается озимых пшениц. Также обрабатываем семена вымпелом подсолнечники, кукурузы, сою. Добавляем по 0,5 вымпела. Также виден эффект на обработке по зеленой массе как на пшенице, в кущении работаем вымпелом, так и по пропашным культурам, по кукурузе, по подсолнечнику. Значит, качество семян, собираемых по пшенице, урожай, тоже вымпел, я считаю, оказывает влияние на качество семян. Уже третий год подряд мы обрабатываем в кущении, потом по вегетации, по флаговому листу. Качество семян мы получаем третий класс пшеницы. В том году был первый, второй. Ну, в этих пределах. И при контроле было очень хорошо, наглядно видно развитие корневой системы. Развитие корневой системы пшеницы, обработанной вымпелом, была очень мощная, такая кустистая корневая система, где было без применения вымпела на контроле. Она, конечно, была в половину меньше. Это разительно показывает на развитии в дальнейшем пшеницы, росте ее в стартовом варианте. Спасибо. была более мощная корневая система в зиму ушла она хорошо развитая растение лягло раскустилось хорошо хорошо перезимовало вышло с зимы выпадов от перезимовки никаких не было развитие весной тоже было очень такое хорошая пшеница была подкормлена по 150 кг селитры по таломерзной почве в дальнейшем подкормки, обработки делались, но уже делались по вегетации, по листу. По вегетации обрабатывали фазу кущения, да, вымпелом? Фазу кущения обрабатывали вымпелом и потом добавляли карбамид. При обработке второй обрабатывали карбамидом. И через сколько дней эффект был виден? Ну, эффект был буквально виден через 10 дней. 7-10 дней. То есть по корневой системе был виден эффект и по самому растению. Да. По листу растения, по цвету. По фазе развития. По фазе развития. Вторичная корневая больше обработанного. Более развитая, более мощная. Ну и видно даже на данный момент, сегодня у нас уже 15 июня, растение стоит зеленое, листовой аппарат флаховый лист зеленый. Это говорит о том, что растение находится в хорошем состоянии и нормально при всех погодных условиях какие они есть нормально закладывается колос, и я думаю, что будет нормальное и выполненное зерно.